Приветствую вас, жители Суперземли, на связи Кайрон. Сегодня обсудим с вами подготовку команды разработчиков к будущим событиям 2 декабря и очередное массовое обнаружение диссидентов, теперь в официальном дискорде игры, масштабную атаку врагов демократии по всем фронтам и возвращение испепеляющего отряда автоматонов, итоги голосования за новое имя мегаполиса Суперземли, а также другие наиболее интересные новости уходящей недели. Устраивайтесь поудобнее в своих капсулах, начнем сразу же после короткой, но полезной рекомендации. Как мы все с вами знаем, команда разработчиков оставила нам микротизер будущих событий прямо в тексте последнего патчноута, а именно указание на конкретную дату – 2 декабря, когда нас будет ждать явно что-то особенное. Так вот, в официальном дискорде игры уже начали подготавливать почву перед будущими событиями. Система оповещений пополнилась новым ботом с названием «Наблюдение и безопасность граждан», а также аватаркой того же самого глаза, который ранее был установлен в статусах комьюнити менеджеров, сотрудников службы поддержки и модераторов. Описание этого бота гласит: официальный дискорд-бот хеллдайверов демократично обеспечивает наблюдение и безопасность хеллдайверов во время галактической войны. Позже, 22 ноября, стало понятно назначение данного бота. Начиная со вчерашнего дня, внешний вид его профиля изменился. Он перешел в активную фазу и стал мониторить все чаты в поисках диссидентов, помечая их соответствующей ролью с красным никнеймом. Причем число предателей настолько велико, что буквально за 2 часа хронология их выявлений в отдельном чате насчитывала уже более 100 человек, и до сих пор это количество только растет. Под раздачу попал даже сам Джон Хеллдайвер. Видимо, та вылазка с саботажем производства вооружения для халков-автоматонов для нашего героя не прошла бесследно. В ответ на данную чистку рядов, помеченные ролью диссидента участники объединились для осуществления революции, пропаганды идей хаусдайверов и объединения с автоматонами против Суперземли. В общем, начали полностью подтверждать свою виновность и обоснованность действий системы. Скорее всего, все эти события являются только началом и некой подводкой к возможному новому АРГ-ивенту по типу ранее проводившейся перед вторжением представителей расы просветленных станции 81, но уже связанному с событиями вокруг фракции автоматонов. В любом случае, с интересом следим за развитием событий. Я, в свою очередь, как всегда, буду оперативно рассказывать вам обо всей новой информации, которая станет известна в ближайшее время. А пока что напишите в комментариях под этим видео ваши мысли и ожидания касательно этой массовой чистки от предателей и грядущих событий, которые вы хотели бы увидеть 2 декабря. Не менее важным известием стало завершение голосования с выбором имени восстановленного мегаполиса Суперземли. Теперь возрожденный и самый великий из Йорков будет гордо носить название, увековеченное самой госпожой демократией и свободой – Новый Верховный Йорк. К счастью, никакой мимо крокодил Бернард в этот раз не победил, и здравый смысл все же восторжествовал. А вот выборы в 2 номинациях The Game Awards 2025, в том числе с участием нашей любимой игры, только начались. Награды за лучший проект в этом году эроухедовцам не светит, особенно за их поначалу халатное отношение к технической части проекта. Но за последний месяц было выпущено несколько спасительных патчей с фиксами, которые, судя в том числе и по вашим комментариям, явно улучшили стабильность игры у многих хеллдайверов. Лично я на своей системе тоже ощутил некоторый прогресс в этом направлении, но до идеала еще далеко. Поработать действительно есть над чем, особенно над эффектами взрывов, которые при большом их количестве полностью выжирают весь FPS. Релиз нового контента уже тоже пообещали, причем в скором времени. Если вы так же, как и я, считаете, что наши шведские слоны взялись за голову, стали придерживаться правильного курса и хотите их в этом поддержать, переходите по ссылке в описании и прожимайте соответствующий вариант на странице сайта с голосованием. Ну или ждите ответных санкций от своего офицера по демократии. Главный приказ на сбор образцов для усовершенствования Центра безопасности и гражданского надзора успешно выполнен. Теперь Министерство Единства сможет еще эффективнее вычислять диссидентов и искоренять эту заразу на теле Федерации Суперземли намного быстрее. Как только была запущена новая система обнаружения диссидентов, враги демократии тут же заявили о себе, причем сразу по всем фронтам. Первые нападения были совершены на планеты Инари, Воксайот и Риф, последняя из которых, к сожалению, была
была потеряна. Самым эпичным событием стал камбэк сражения за Воксайот, буквально на последних 10 минутах благодаря перебросу ДКС и приросту числа бот-дайверов на этом рубеже. Кроме того, чуть ранее был атакован наш научный центр на планете Тьюринг, но, к счастью, из-за наличия целых 3 мегаполисов, дающих весомый буст к освобождению, и заручившись поддержкой все той же ДКС, мы смогли справиться с атакой жуков и на этой позиции. Инари также была защищена от угрозы Тирмигнит. Позже ряд других позиций, таких как Терек и Рулта, тоже были атакованы, и здесь нам, к сожалению, пока что не удается отстоять свои интересы. Спишем это на то, что врагам демократии просто повезло. На сегодняшний день ведутся ожесточенные бои за планету Лисат, где неожиданно обосновался испепеляющий отряд, на минуточку с 50-м уровнем вторжения. Марфарк, расположенный рядом, также подвергся нападению с 22-м уровнем вторжения. Очевидно, что отбить такую мощную атаку еще и сразу на несколько планет будет, мягко говоря, непросто, но и сразу сдаваться врагу не стоит. Например, победить на Лисате все еще можно даже в такой ситуации, освобождая преимущественно мегаполисы, которые, так же как и на Тьюринге, дают весомый буст от 12 до 36% к прогрессу защиты. А вот победить в обороне Марфарка мы не успеем. Таймер вторжения уже в скором времени истечет. Всего для победы в рамках текущего главного приказа нам осталось отразить 5 атак противника. Завершая сегодняшний выпуск новостей, впереди вас, как всегда, ждет обзор товаров супермагазина и личного приказа на ближайшее время. Помимо 11 страниц постоянных предложений, первая страница ассортимента супермагазина была обновлена, и в ближайшие часы предлагается приобрести товары, связанные с прошлым боевым пропуском пограничное правосудие, легкую броню GS-11 посланник демократии с пассивкой стрелок, забавную эмоцию стреляй, а также тематический плащ и карточку игрока. Личный приказ на ближайшие сутки успешно эвакуироваться, добыв редкие образцы. Конечно же, не забываем о нашей постоянной рубрике «Комментарии подписчиков» под прошлым видео. Открывает ее на сегодня сообщение от Алистер ВП. Зная разрабов других игр, я горжусь, что разработчики Helldivers слушают свое комьюнити и что-то делают. Привет улиткам, которые на протяжении 8+ лет делают игру только хуже. Хоть ответы разработчиков обычно не блещут конкретикой, соглашусь, что они очень часто прислушиваются к мнению Helldivers, и это действительно очень важно. Следующий комментарий от Артема Фантома. Рад, что они чинят игру. После первого апдейта с оптимизацией у меня стала идти игра лучше. С нестабильных 30 FPS поднялось до 60, и это приятно, хотя думаю, им есть куда еще двигаться, поэтому надо их поддержать, немного попинывая. С 30 до 60 FPS это хороший результат, но у меня по большей части прирост был незначительный. Больше волнуют эффекты, которые часто в замесах роняют число кадров ниже плинтуса. В общем, работать еще есть над чем. И последний на сегодня комментарий от Романа. Ура, мы получим долгожданное обновление. Надеюсь, что будет обнова 2 декабря, а не только анонс анонса. И все те патч-фиксы, которые они на протяжении 2 месяцев так старательно делали, пойдут коту под хвост. Ведь крупный патч равно крупный пак багов внутри, и даже те баги, что исправили, вернутся. Учитывая, что 2 декабря выпадает прямо на день выхода патчей по графику, велика вероятность, что мы увидим следующее обновление с началом новой ветки сюжета, потому как с жуками на Ашане мы уже давным-давно покончили. А по поводу багов руководство студии обещало усилить контроль качества и даже начать бета-тест для разрешения этой проблемы. Дорогие друзья, благодарю вас за поддержку этого видео. Не забывайте ставить свой эцкодесантный лайк и подписываться на канал и наш телеграм. На связи был Кайрон, до встречи в новых видео. Черт возьми, дайверы.